Но Кордан, например, ну, ходил брат и 20 планувал, что на 29-й закінчился квалификации. Не, ну, конечно, я планировал, потому что на прошлом чемпионате мира я тоже прыгал 29 и не попал в финал. Я знал, что надо прыгать до последнего, но как-то у меня с самого начала ничего не складывалось, не знаю. Как будто это мой первый чемпионат мира. Такой мандраж, как будто я никогда не выступал на такого уровня. Ну, Но... по самочувствию чувствовал мой брат, наконец, не оправдание. Опыт большой, как конкур... ну, соревноваться умею, чуть-чуть не хватило. Все, позиция 13. первая спроба была, ну, шикарно было. Ну, первая, да, но все равно вот не доделал прыжок. Чуть-чуть концовый, на концовочку меня не хватало. Вроде по бегу все хорошо, а концовочку меня подсаживает и все. А какая причина того? Финал бы выиграл. Тоже, 31 должен был тем более я, я когда на первую попытку выходила, был уверен. И тем более после первой я сделал ее, почувствовал, что просто не доделал. Сказала, сейчас выйду и сделаю также просто чуть-чуть активнее концовку. начал че зажиматься, че, наоборот себя давить и ни одной нормальной попытки больше. Була така сама ідеальна спроба для цього чемпіонату. Всі попитки такі не такі, такі як хотілося б. По сезону теж. у Богдана був непростий сезон, у тебе був непростий сезон, ви ніби зговорюєтеся. Як після чемпіонату України ти все ж таки відновився чи повністю відновився до цього? фінахів? Ну, травми, вроді не безпокоїть Просто така. Все хорошо, погода хорошая, зрителей много, он поддерживает хорошо. Все бы вроде ничего, чего-то. Ну, все расстраиваться, уже опыт есть. Что теперь, что далее? Еще планируешь какие-то старты в этом сезоне, или уже будешь не отпочивать? Ну, еще квалификацию на бриллиантовую я попрошу. Может на финал бриллиантный свет. Так. Не знаю, просто... <реклама> Лучше бы тут, правда, прошел только. Ты як плану наступний зимовий сезон? Чи еще не думав, будешь стрибатися ще дуже рано? Я знаю. Залечив все травмы, которые по сезону выскакивали. Буду готовиться. Не знаю, куда, зима, лето, может. Зима следующая, не ну, да. знаю.